Не волокешь, что ли? Думаю, что стучит. А здесь болт вот открутился и лупит по крышке. Всю крышку он проела. Ну а так нормально все. А что в последний раз вообще здесь делали? Да ничего не делал. Ничего не делали. Я ее взял, когда купил на 40 тысяч пробега, а у нее сейчас уже 87. Вот так Вообще ничего не делал. вот. Никто сюда не лазил, ничего, да? Снова сюда никто не лазил. Снова сюда никто не лазил. Вот так вот. Шкодка.